Это, по-моему, синичка у меня. Брюхо желтое. А? Друзья, всем большой привет. Всем хорошего дня, радости в этом дне. Сегодня у нас такой день спокойный. Вот слабенький ветерочек. Снежок лежит кругом. Птицы поют на улице. Это просто что-то как никогда. Хотя вроде бы морозец небольшой. У нас ветер, друзья, был. Хочу пройтись вокруг. Посмотреть. На теплицу хочу посмотреть. Так хлопало ночью. Ага. Вот так вот. Вот так вот. В общем, ерундовская эта пленка на самом деле, которую мне рекламировали. Это в Курганинске брал в прошлом году, если вы помните, да? То есть это второй год. Я ее клеил там наверху. Вот оно. Это тоже это свежее. Сейчас внутри пройдусь, гляну. Ну все, это уже не теплица. А мысли, друзья, разобрать эту теплицу и начать заново, не знаю, может быть, меньших размеров. Ой, услышали, сейчас приду к вам, сейчас. Может быть, меньших размеров, но по-другому. Потому что вот вверху у меня доски такие мощные, они гниют. Не хочется каждый год перекрывать теплицу, друзья. Не хочется. Вот представьте, сейчас если бы у меня здесь было что-то росло, да, вложил бы, посадил деньги, вложил бы деньги, посадил бы что-то. Вот, отапливал. Не хочется каждый год перекрывать. Не хочется. Все-таки сегодня птение птиц как никогда. Прямо как никогда. Какая-то активность такая среди птиц.
Прям приятно слушать, аж заслушиваешься. А это кому? Голубям и воробьям, да? Это у нас дикие голуби. Вообще человека не очень боятся. Сразу улетают, особенно когда вот что-то в руках у него. Их ночуют здесь, наверное, больше десятка. Когда захожу утром, сразу так все дерево разлетается в разные стороны. Всем привет. На улице так птицы заливаются, не поверишь. Чего-чего? Птицы на улице так поют, заливаются, не поверишь. Так, надо яблочек еще, наверное, да? Я бы рыбу надо вот это. Столько банок у нас всегда на столе. Ага. Компоты тоже что-то пошли так прямо. Хорошо. Прямо хорошо, да. Так, друзья, тут вчера поставил мышеловку. У меня тут мышеловок. Обмышеловиться можно. Это почему-то закрыто. Ой. Ой, это я уже закрыл. Ага. Ой, как это далеко все. Большая охота, друзья. Поймалась вот на эту. 3 дня эта мышеловка простояла. Ай. Если это еще эта мышка. Нажимай. Все, убираем. В этой ничего не грызла? Нет, там ничего не грызла. Вот, друзья. В общем, человек рассказывал по такому принципу, вот баночка консервная. Вот он взял старую чашку, вот здесь вот веревку такую, не нитку, веревку помощнее, ну, конструкция помощнее, так вот вместо вот этой баночки чашка. И он крыс ловил вот таким вот образом. Так что, если у кого крысы есть, можно взять на заметку. Я смеюсь, большая охота. Стоит 6 мышеловок на одну мышку. 6. Может, там и не одна мышка. Ну, мы видели, конечно, одну, но кто его знает. Там же в лицо не знаешь, как, Ну да, как это Паша говорит. да. Ладно, сейчас По лицу не различишь. да. Ну что, друзья, назад дороги уже нет. Назад дороги уже нет. Сейчас будет тут тотальная уборка. Кардинально все, абсолютно все будет выноситься. Ну не абсолютно, ну 99%, наверное, я отсюда все вынесу. С этим комодом я еще не знаю пока что делать. Это его оставим на последнюю очередь. Здесь у меня, конечно, заготовки. Это вот на лавочку на улицу. Эти доски построгались хорошо. Так.
Надо взять ведерко яблочек наложить в дом. Это я вчера для мышеловки тут немножко делал, возюкался. Так. Здесь я уже успел вокруг. В общем, на столе у меня висит то, что мне может понадобиться. Да, диски вот. Ножовки. Здесь, конечно, светло. Здесь большой плюс, что здесь светло. Приятно здесь работать. Ну, будем это все переделывать. Утеплять. Вымывать. Ну. Друзья, станок на самом деле нелегкий, достаточно тяжелый, металлический все-таки. Зачем тебе взять бы? Да. Так, это дрова. Это, друзья, я сюда обрезки всегда бросал. Ну, это все в печку. Надо теперь переезжать. Вот жизнь человека. Так. То заносить, то переезжать. Представь, я собрал все причиндалы с этой. Со станка, с циркулярки. Слушай, я хочу спросить, вот этот, тебе вот этот комод или вот ту этажерку? Ты меня озадачил. Ну комод, конечно, если его нести, он очень тяжелый. Да мне комод не хочется. Ну пусть стоит, наверное, только Ну комод надо... мы вот туда, я думаю, что туда его так вот, туда пока. Угу. Этажерка, конечно, покомпактнее будет. Этажерка лучше только смотрится. Ну комод, я думаю, оставить, уже все вынесем, потом уже будем с комодом решать. Угу. Хорошо. Потому что это не комод, это же этот сервант. Сервант, да я. Вообще, мне, конечно, удобненько. Я там начал уже кое-что складывать. Там вот ключики, там этот, поразбираю туда. Раз. Ну, с одной стороны, удобно. Можно сюда будет горшки складывать. Пакеты, там все такое для того, чтобы будет, ну, пользоваться. Буду пользоваться землю. Да? Ну да, можно, да, слушать землю, там, может, удобрения какие будут. Вон, кстати, мои удобрения, мешок целый для теплицы. Горшок. Никому не нужный уже стоит. Выбросить. Так, ладно. Чем тебе помочь? Пока ничем, сейчас я вокруг стола поубираю, надо будет стол, я не знаю, но я думаю, что я, наверное, брата позову. Ага, яблочки опять будут.
надо снести, чтобы не нести туда мусор. Я думал, мы там в хозвор занесем и так на бок его так сотрясить. А что ты будешь что трясить, если у тебя есть веник, и тут у тебя мусор. Что, попробуем с этой отнести? Да мне все равно. Ну, сейчас тебя запряжем на эту сторону. Пошли, будем трусить, разговаривать. Вы выйдете хоть, нет? Наверное, боком. Даже не будет, наверное, вместе. Как это боком? Ну, если так не выйдет, то будем поворачивать. Кого поворачивать? Стол. Ух ты! Ага. О, не входит. $71. Вообще маленький стол. Что-то я тут закружился. Доски. Очень много досок. Я вынес это. Ну, обрезки. Чтобы далеко не выносить. Ставлю. Думаю, ну, пригодится там. Не буду искать. Вот. В итоге я наставил. Вроде бы все пригодится. Еле повыносил. Вот. Несколько досок. Это вот на лавочку на улицу. Построганные. Так, наверное... Ну, немножко распогодится, прикручу на лавочку. Далеко не стал уносить, может даже сюда еще занесу, пусть тут пока в сухом постоят. Так, вот этот столик, наверное, Надюше здесь пригодится, я думаю, не будет лишним. Можно потом будет его что-нибудь побольше, пошире сделать. Карман, наверное, тоже отсюда вынести. Тоже туда в сарай отнести, пускай там стоят. То что, берем тут, несем туда. Курам, уткам. Курей сейчас нету. Сейчас тоже уберу эти кормишки. Ведер куча. Тоже от дождя. Ну, с улицы. Так вот заносим, чтобы не стояли, глаза не мозолили. Хотя на улице тоже ведер хватает. Вот кучка дров получилась. Насобиралась. Тоже в дрова. Я корма решил тоже туда. Мы же там кормим, там раз. Ага. Насыпал. Тебе этот столик пригодится тут? Ну пусть стоит. Столы, я думаю, можно ж в угол Я поставить. его могу больше сделать немножко. Там. Пока Потому убери что в угол поставить. Тут надо, да. его можно и шире немножко, но он снизу откручивается, раздвигается. Короче, ты не всю свою эту железяку продал. Да я гантели оставил, сейчас я думаю, надо было гири, вот что с гирями делать? Я не знаю, по 4 килограмма. Да, 2 по 24 гантели где. Тут в одной гантели килограмм 30 сейчас. Ой. И знакомых спортсменов нету. Ага. Девчата, я думаю, гантели таскать не будут. Маша. Слушай, мы похвалу давно не делали, можно орехов набить. Можно. Мешок орехов у нас еще. Толя, а куда кровать будешь выносить? Да разберу, наверное, на запчасти. Нам вообще нужна кровать. Не, пока нет. А там кто его знает. Ну, на улице дети как на батуте прыгают. Там еще капельный полив под кроватью смотанный. Я еще хотел взять еще одну катушку для капельки. Когда это все успевать?
Кровать, я думаю, разобрать, уголки отрезать, М, сетку. Ну что, он стоит, ну кому она нужна? Никому. Еще подписчики говорили, еще год назад, наверное, его это, да? Выбросить. Сегодня уже столько вынес мусорный бак, скоро он там уже переполнится. Тоже вот гантели и жалко, и это... И... Эту стулочку мечтаю отремонтировать, никак не отремонтирую. Да Юра в прошлом году одну такую подремонтировал. У нас вторая такая. Тоже и для крышки для нее есть. Когда-нибудь делаешь. Когда-нибудь. Куда ты этот органайзер деть? У меня в гараже один такой с гвоздиками стоит. В гараж все внесли. Там уже места нету. Наверное. Вот эта цепь работает? Работает. Мне надо. Там скобы где-то даже были, наверное. Или в доме они были. Вот так дотяни, и он открывается. Пустой. Главное, чтобы дети из пальцев не пробовали вот так вот делать. Надо, это, кстати, для детей опасно. Есть такой, который можно, ну, палец вообще не высунуть. Орехи куда, тоже в сарай? Да, сарай, наверное, я ж не знаю. Ты рассказывай мне, как вы вообще тут утеплите вот это? Ты говоришь, оно ж холодное все. Холодная. Вот тут Щели. надо вот эти щели силиконом позамазывать. Я тут вот эту сторону замазал. Но вообще я думаю, что может быть на витрины заменить потом такие вот, ну, прямо купить пластиковые. Вот тут Когда-нибудь. Какие большие щели. Ну это силиконом все замазывать. Да? Да, или пеной, или силиконом. Ну тут как бы не очень холодно. Сравнивать с улицы, конечно. Но здесь теплее, да, чем на улице, теплее. В общем, я здесь трубы прокину по низу, по низу? кругу. Ты будешь отопление тут делать? Ну да. Ого. Я думаю, может или пенопласт, или пеноплекс вот так вот купить немножко, вот так вот поставить. Вот тут что-то мокрое. В общем, это все надо помыть. А может не надо, может и этот купить электрический обогреватель. Или там этот инфракрасный. Это отопление, это ого-го. Это очень долго. Долго? Долго. Ну, дня 2-3. А ты когда хочешь сюда уже переезжать? Ну, я не знаю. Ну, наверное, в этом году не получится. В смысле не получится? Чуть получится. Я тут настраиваюсь тебе быстро все это Давай, делать, а ты давай. мне тут Я только за. не Я получится. я ж не знаю. Просто мне кажется, это такой объем работы. Во-первых, надо ж как-то это придумать. Короче, смотри, утеплить. Я хочу сейчас... Мне кажется, проще этот инфракрасный обогреватель купить, повесить. И все. Никакое отопление не делать. Ну, дверь сделать. Такую. Во. Сейчас надо созваниваться, двери спрашивать пластиковые, бэушные. Тут у нас проем 89 сантиметров, ну 90. Тут если что, можно вот это даже срезать, немножко подвинуть там или что. В общем, надо искать дверь. Раз. Второе, я думаю, на зиму здесь пленочку. Может быть, типа как вот натянуть веревку сверху. И может на прищепах или как, чтобы пленка от окон, ее так немножко натянуть, чтобы зимой... Теплее было. Да, двойник. Ну, нормально, Пока что вот так себе. вот. Вот так я думаю. Вот, пленки сюда в принципе надо немного. Это на теплицу там рулон. Сюда, если рулон У взять... нас есть, по-моему. Пленка? В остатке. Нету, я там в теплицу забивал дырки. Сейчас я не знаю, что с теплицей делать. Видел, как я порвала? Честно говоря, даже не смотрела. Боюсь. Ну, я думаю, либо может на весну восстанавливать, либо уже нет. Короче, я хочу сейчас вот здесь все это сделать. И если, может быть, здесь... Да. Смотри, Угу. тебе надо брать, если одно берешь, то лучше одну доделать. Не надо теплицу. Потому что, ну не знаю, с ней тоже столько заморочек. Я... Лучше здесь доделай до конца дома. Ну вот я думаю вот это доделывать. И
для себя рассаду вот вдоль окон М. поставить. Тогда нам теплица не нужна. Вот для себя поставить и потом дальше думать, что с теплицей. Либо ее заклеивать, потому что ее можно, в принципе, там подлатать. Вот, но она рвется дальше. Ой, вот это вот Да тут потолок утеплен. Как будто потолок у меня утепленный. А, ну ты ж при тебе это делал. Да. Там стекловато, там Конечно. пластик, все. По кругу мы окультурить его этим, как это называется, плинтусом. Мгм. В общем, сейчас это все надо вымыть. Сейчас я вынесу. Надо будет вымыть окна, вымыть потолок, заказать дверь. Мгм. Вот. Вот этот шкаф можно реставрировать. Может поклеить его или покрасить, я не знаю. Зачем его реставрировать? Ну, чтобы красиво было. Мы еще подумаем, что его вынесем отсюда. Не, это как... Просто вот здесь, если будут у нас эти, Цветы. как А, это, стеллажи. стеллажи, он здесь вообще никак не вписывается. Вот, я примерю его вот туда, примерю в угол, если он там, Мгм. или вот туда может, нет, туда он не станет. Вот сюда, если станет. Мгм. Ладно, то тогда. Пойду я тут сели готовить, наверное. Уже Там- почти обеда. Почти обеда, я думаю, что я такой голодный. Выношу, опилок еще вот надо вот эти опилки собрать. Да. Что, стульчик, столько всего хочу сделать, хоть ночами не спи. Ты вот говоришь, в этом году, наверное, не получится. Я ночами не сплю, думаю, как все сделать Я буду быстренько. только рада, если ты мне все быстро делаешь. Потому что подоконники у нас там темная сторона. Вот. Цветы она не будет там, а подоконников мало. Если бы ты знала, что у меня в голове тут, что я вижу. Да? Да. В голове я вижу, вот это будем, где сено у нас разбирать. Ой, Толя, это уже этот, глобально все. Не, ну хочешь оранжерею? Надо делать оранжерею, чтобы ходила, наслаждалась, любовалась. Да, хочу. Я уже тут лимончик вижу в горшке растет. Ой. Надо делать. Вот это, с вот этой стенкой можно ее... Может ее убрать? Ее надо переделать. Пластиковая. Ее надо переделать. Это гипсокартон, это так вот срыгал, его надо... Не знаю из чего ее. Там паутина между стеклами. Может пеноплексом обклеить. Ладно, давай. У нас еще, я думаю, можно дверь отсюда сделать. Но тут просто что ступеньки. Да нет, отдельно должно. Мне хотелось дверь, чтобы ты сделал не из дома. Из дома. Так, ну давай, я буду продолжать убираться. Ты там... Я пойду за томатным соком.